То есть смысл такой. Вот эта вот идея Атлантиды, люди высокого уровня, которые приплыли из-за моря с острова и населили, ну типа теперь мы от них произошли, только чуть-чуть хуже. То же самое, люди, которые пришли из космоса, заселили и теперь мы от них произошли. То есть вот эти все темы, там космический корабль, окно, иллюминатор назвать. То есть те архетипы, которые были связаны море и за морем, то есть где-то далеко, никогда мы не узнаем. Теперь в принципе перенеслись на космос, где-то в космосе, там за его пределами и так далее. То есть смысл, архетипы меняются, причем меняются, ну вот сейчас можно увидеть как. То есть в принципе это момент 50 лет назад появился новый архетип такой свежий. И сразу как прирос хорошо. То есть в таком духе. Не пробовали этот ассоциации по кругу? Ну, это из упражнений почти детских, но они как, результат имеют всегда и, в принципе, удовольствие доставляют. Смысл такой, что как, каждый может запомнить слов десяток. То есть, если прочитать 10 слов, то будет по распределению, то есть 7 плюс минус 2. Ну и 10 слов – хороший результат. И есть люди, вот брат у меня, он спокойно запоминает 30.